Всем привет! В ремонте у нас был телевизор Toshiba. Неисправность была в подсветке. При включении сразу пропадало изображение, звук оставался, соответственно неисправна была подсветка. Мы заменили линеечки, были у нас в наличии, как раз таки почти в сборе уже телевизор. На данном этапе сейчас проверяем. Так, сейчас запускается. Угу. Ну все, подсветочка у нас работает. Так вот, меню можно посмотреть. Будем дальше собирать. Ну вот все, телевизор